Если я сбрасывал 300 грамм и был королем собраний после этого, пример ставилось. Ой, какой пас на Бесенина 2-0 рахунок 2-0 робот проблемы в середине в центральной зоне. Пас штрафной за спину выверенный до миллиметра. Ярмоленко отдал, по моему, даже правой ногой дуже классно, классно разыграл. Как он принял, как он просто расстрелял. Это говорит о вот, уверенности от футболистов. Вот мы видим, середина. Все быстро, все без Кра... передержек. Кравченко, классно вот. передача. Да, правой ногой Ермоленко отдал. И Аблетаров, да, которого мы хвалили, потерял позицию. А вот где мяч? А мяч уже в сетке ворот. А вот эта передача вот. Кравченко а, зараховывается? Кравченко? Ну, ну, как плюс, как плюс. Давай. По желаниям трудящихся зарахуем ему эту коголевую. Но надо сказать, что в этой ситуации опять мы видим Сильвию Ярмоленко. Его полупозиция дает возможность Андрею дать передачу. Но и в девятку просто ложит беседин. Вот когда человек так забивает, не на исполнении.